Время покаяния к тебе прихожу, моему Создателю. Сними с меня тяжкое бремя греховное, и как милосердный даруй мне слезы и умиление. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Расточив в грехе духовное богатство, я чувствую этих добродетелей, но испытывая голод, взываю источник милости. Господи, спаси меня. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Покорившись пред божественными заповедями Христа, ты предалась Ему, оставив необузданное стремление к удовольствиям, и все добродетели, как одну, исполнила со всем благоговением. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Пресущественная Троица, которой мы поклоняемся как единому существу, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как милосердное даруй мне слезы умиления, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем воспевающих Тебя, сними с меня тяжелое бремя греховное, и как владычица непорочная, прими меня кающегося. Видите, видите, что я Бог, в древности не спаславший манну, источивший воду из камня народу моему в пустыне, одним своим всемогуществом. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Мужа убил я, сказал вам их, в язву себе, юношу в рану себе, взывал он, рыдая, душа моя вострепетала, осквернив тело и помрачив ум. Благодарю, что продлил жизнь мою, Господи, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты умудрилась, душа, устроить столб и воздвигнуть твердыню своими вожделениями. Но Творец обуздал замыслы Твои, поверг на землю Твои построения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. О, как уподобился я древнему убийце Ламеху, убив душу, как мужа, ум, как юношу. И подобно убийце Каину тело мое, как брата с ластолюбивыми стремлениями. Но, обратившись к Тебе, раскаялся во всем непотребстве, и Ты не отринул меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Господь некогда пролил дождем огонь от Господа, попалив неистовое беззаконие содомлян. Ты же, душа, разожгла огонь гиенский, в котором должна была бы гореть. Но голгофская жертва Иисуса Христа, Ты избавлена от вечных мук. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Изранен я, изъязлен, вот стрелы врага, пронзившие душу мою и тело, вот раны, язвы и струпы вопиют об ударах самопроизвольных моих страстей. Ты же перевязал раны мои и доставил в гостиницу церковь Твою. Преподобная Мать Мария, моли Бога у нас. Утопая в бездне зла, ты простерла, Мария, руки свои к милосердному Богу, и Он, всячески ища твоего обращения, человеколюбиво подал тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальная несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня кающегося, спаси согрешившего. Я твое создание не презри, но пощади, избавь меня от осуждения в огонь. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда прибегающих к Тебе и пристанище для застигнутых бурей, Твоими молитвами преклони на милости ко мне милостивого Творца и Сына Твоего. Утверди, Господи, на камне Твоих заповедей поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят и Господь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Древней Агаре египтянке уподобилась Ты, душа, порабощенная своим произволом, и, родив нового Измаила, дерзость, обрати, Господи, на путь служения Тебя и сего Измаила. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты знаешь, душа моя, лестницы с земли до небес, показанной Якову,
и ты избрала безопасный восход благочестия. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Подражай священнику Божию и царю одинокому Мелхиседеку, а образу жизни Христа среди людей в мире. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Обратись и воздыхай, несчастная душа, прежде нежели кончится торжество жизни, прежде чем Господь затворит дверь брачного чертога. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Не отвергни, Владыка, моления воспевающих тебя, но умилосердись, человеколюбец, и просящим с верою даруй прощение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица несоставная, несозданная, существо безначальное, в троичности лиц воспеваемое, спаси нас. С верою поклоняющихся силе Твоей, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, не испытавши мужа во времени, родила сына от отца вне времени, и дивное чудо, питая молоком, прибыла девою. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям, и сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Время жизни моей краткое, исполнено огорчений и пороков. Но прими меня в покаяние и призови к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага, Спаситель. Умилосердись надо мною. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Человек, облеченный царским достоинством, венцом и багряницей, много имевший и праведный, изобиловший богатствами и стадами, внезапно обнищав, лишился богатства, славы и царства, но Ты вывел его в Твой свет. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Если он, будучи праведным и безукоризненным более всех, не избежал козни и сетей обольстителя дьявола, то что сделаешь ты, грехолюбивая и несчастная душа, если что-нибудь неожиданное постигнет тебя? Да не возвратишься назад, как пес на свою блевотину. Ты до ныне хранишь меня, Боже. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Высокомерен я был на словах, дерзок и в сердце, напрасно и тщетно, и ты не осудил меня с фарисеем. Даруй мне смирение мытаря и к нему причисли. Один милосердный правосудный, благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Знаю, милосердный, согрешил и осквернив сосуд моей плоти, но ты принял меня в покаяние и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам ты, Спаситель, умилосердись надо мною. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Истуканами сделал сам себя, исказив душу свою страстями, милосердный. Но ты принял меня в покаяние и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Не послушал я некогда гласа твоего, нарушил писание твое, законодатель, но ты принял меня в покаяние и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Увлекшись в глубину великих пороков, ты, Мария, не погрязла в ней, но высшим помыслом через деятельность опять поднялась до совершенной добродетели, дивно изумив и ангельскую природу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах, богословски исповедую Тебя, троичное единое Божество, соцарственное и сопрестольное, возглашаю Тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь.
и рождаешь ты, остаешься девой в обоих случаях, сохраняя по естеству девство. Рожденный тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает. Когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Подражая скорченной жене, пришел я, припал к ногам Иисуса, чтобы Он исправил меня. И ты, душа моя, могла ходить прямо по стезям Господним. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Если ты глубокий колодец, Владыка, то источи мне струи из пречистых ребр своих, чтобы я, как самарянка, испив уже не жаждал, ибо ты источаешь потоки жизни. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Силамом да будут мне слезы мои, Владыка, Господи, чтобы мне омыть очи сердца и умственно созерцать тебя, предвечный свет. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. С чистотой любовью возжелав поклониться древу жизни всеблаженной, ты удостоилась желаемого, удостой же меня достигнуть высшей славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тебя, Престая Троица, прославляем за единого Бога, свят, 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 Отец, Сын и Дух. Простое существо, единица, вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В Тебе, нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собой человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Я та драхма с царским изображением, которое с древности потеряно у Тебя, Спаситель. Но засветив светильник предтечу своего слова, Ты искал и нашел меня, свой образ. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Восстань и низложи плотские страсти, как Иисуса Малика. Всегда побеждая и гаванитян обольстительные помыслы, Ты всегда даешь силу поражать врага, Боже мой. Слава Тебе, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Чтобы угасить пламень страстей, Ты, Мария, пылая душой, непрестанно проливала потоки слез преизобильных, я которых дару и мне, рабу Твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Возвышеннейшим образом жизни на земле Ты, Матерь, приобрела небесное бесстрастие, поэтому ходатайствуй, чтобы воспевающие Тебя избавились от страстей по Твоим молитвам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица, я Троица, несоставная, нераздельная, раздельная в лицах и единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтобы по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается. И ты смутишься, пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог, вездесущий и все наполняющий. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред тобой, не сохранили, не исполнили, что Ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже Отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Дни мои прошли, как сновидение пробуждающегося, поэтому, подобно Иезекии, я плачу на ложе моем,
чтоб продлились годы жизни моей. Ну как Исаия посетит тебя душа, если не Бог всех? Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Преподаю к тебе и приношу тебе со слезами слова мои. Согрешила, как не согрешила блудница, и жил в беззакониях, как никто другой на земле. Но ты умилосердился надо мною, владыка, над созданием своим, и восстановил меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Затмил я образ твой, нарушил заповедь твою. Вся красота помрачилась во мне, и светильник погас от страстей. Но умилосердись, Спаситель, и возврати мне, как поет Давид, веселье. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Обратись, покайся, открой сокровенное, скажи Богу всемогущему: Спаситель, ты один знаешь мои тайны, но сам помилуй меня, как поет Давид, по твоей милости. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Возвавши к Пречистой Богоматери, ты обуздала неистовство страстей, прежде жестоко свирепствовавших, и посрамила врага-обольстителя, дар же ныне помощь скорби мне, рабу твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Кого ты возлюбила? Кого избрал? Для кого изнуряла плоть преподобная? Моли ныне Христа, рабах твоих, чтобы он по своей милости ко всем даровал мирное состояние почитающим его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная, единосущная, одно божество, свет и свет, и три святые, одно лицо, свято. Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа. Прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем тебя. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила одного из нераздельной Троицы, Христа Бога, и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляет воинство небесное, пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Хотя никто не согрешил пред тобою, как я, но милосердный Спаситель, ты принял меня, кающегося, со страхом и с любовью взывающего. Я согрешил пред тобою одним, помилуй меня, милосердный. Ты обнял меня с любовью, как блудного сына. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, что даровал мне рождение свыше, рождение от Духа твоего, от Святого Евангелия через Новый Завет. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ты пощадил, Спаситель, создание свое, как пастырь отыскал потерянного, возвратил заблудшего, отнял у волка и садил у меня ангцем на пастбище твоих овец. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Когда ты, милосердный, воссядешь, как судья, откроешь грозное величие свое, Спаситель, о, какой ужас тогда, печь будет гореть и все трепетать перед неумолимым судом твоим. Но меня ты уже вписал в книгу жизни и перевел от смерти в жизнь, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Матерь незаходимого света Христа, просветив тебя, освободил от мрака страстей. Поэтому, приняв благодать Духа, просвети, Мария, искренно прославляющих тебя, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Увидев тебе, Матерь, поистине новое чудо, святой Зосима удивился, ибо он увидел ангела во плоти, и весь преисполнился изумлением, воспевая Христа во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальный Отче, собезначальный Сын, утешитель благий, правый родитель, Слово Божие, безначальное Слово Отца, Дух Животворящий, Созидающий, Троица Единая, прими благодарность за призвание в Царство Сына Божия
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Иммануила, соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного, потом мы почитаем тебя истиной. Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо. Без мужной матери нетленен плод. Ибо рождение Бога обновляет природу, поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Умилосердись, спаси и помилуй меня, сын Давидов, словом исцелявший беснующихся, и скажи, как разбойнику, милостивые слова, истинно говорю тебе, со мною будешь в раю, когда приду я в славе моей. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Разбойник поносил тебя, разбойник же и Богом исповедал тебя, вися оба на кресте, но милосердный, как уверовавшему разбойнику, познавшему в тебе Бога, открой мне дверь славного твоего царства. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Тварь содрогалась, видя тебя распинаемым. Горы и камни от ужаса распадались, и колебалась земля. Преисподняя пустела, и свет среди дня помрачился, взирая на тебя, Иисус, плотью ко кресту привожденного. И ты даровал мне в это поверить искренне от всей души по слову твоему, всею душой полюбить святую и духоносную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Достойных плодов покаяния ты ждешь от меня, единый Спаситель. И хотя сила моя истощилась во мне, даруй мне всегда сокрушенное сердце и духовную нищету, чтобы я принес их тебе, как благоприятную жертву. Ты оживил меня через слово твое, через богодарованную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Судья мой, знающий меня, когда опять придешь ты с ангелами, чтобы судить весь мир, тогда, обратив на меня милостивый взор, пощади Иисусе и помилуй меня, согрешившего более всего человеческого рода. Ты сказал, что верующий в тебя имеет жизнь вечную. И я поверил в тебя, как в моего Спасителя. Все это познавая через Библию и внимая Духу Святому, особенно на молитве и при принятии святых и животворящих твоих таинств, благодарю тебя, Господи, Боже мой. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Ты удивила необычайную своей жизнью всех, как чины ангельские, так и человеческие сонмы, духовно пожив и превзошедши природу. Поэтому, Мария, ты, как бесплотная, шествуя стопами, перешла Иордан. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Склони Творца на милость к восхваляющим Тебя, преподобная Мать, чтобы нам избавиться от огорчений и скорбей, отовсюду нападающих на нас, чтобы, избавившись от искушений, мы непрестанно величали прославившего Тебя, Господа, преподобнее отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец, преблаженный пастырь Критский, не переставай молиться за воспевающих Тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренне почитающим память Твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, и единой по существу, как свету и светом, жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы Вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь! Сохраняй грацию, пречистая Богородительница, по твоей защите он царствует с верой, и от тебя получает крепость. И при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет плен врагов и держит их в подчинении. В разбойнические пути впадши душа моя, люти уязвлена, если от своих согрешений, предавшись неразумным врагом, но яко имущее время во умилении возопии,
упование ненадежных, и животе отчаявшихся спаси, восстави и спаси мя, во броня веры облегшися добре, и образом крестным вооруживши себе войне благомощной, показатися мучителям мужески противостеся, и дьяволю прелести потребисте, победители, бывшие венцев сподобитестеся, молитеся Христу о нас, во еже спастися душам нашим, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков, аминь. Прими глаз и рабов твоих, всечистая Богородица Дева, и моли непрестанно грехов разрешите, и мир даровати нам. Господь воцарися, да радуется земля, да веселятся острова Нозия. Пророка Исаии чтение, 42 глава. Так говорит Господь Бог, сотворивший небеса и пространство их, распростерший землю с произведениями ее, дающий дыхание народу на ней и дух ходящим по ней, я, Господь, призвал тебя в правду и буду держать тебя за руку и хранить тебя и поставлю тебя в завет для народа, во свет для язычников, чтобы открыть глаза слепых, чтобы узников вывести из заключений сидящих во тьме из темницы. Я, Господь, это мое имя, и не дам славы моей иному и хвалы моей истуканам. Вот предсказанное прежде сбылось, и новое я возвещу, прежде нежели оно произойдет. Я возвещу вам, пойте Господу новую песнь, хвалу Ему от концов земли. Вы, плавающие по морю, и все наполняющие его и его, острова и живущие на них, да возвысит голос пустыни и города ее, селения, где обитает Кедар, да торжествуют живущие на скалах, да возглашают с вершин гор, да воздадут Господу славу и хвалу Его, да возвестят на островах, Господь выйдет, как исполин, как муж брани, возбудит ревность, воззовет и поднимет воинский крик и покажет себя сильным против врагов своих. Долго молчал я, терпел, удерживался, теперь буду кричать, как рождающая, буду разрушать и поглощать все, опустошу горы и холмы, всю траву их иссушу, и реки сделаю островами, и осушу озера, и поведу слепых дорогой, которую они не знают, неизвестными путями буду вести их, мрак сделаю светом пред ними, и кривые пути прямыми, вот что я сделаю для них, и не оставлю их». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и си на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, окажи мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое царство и силы и слава во веки. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподим Христу Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподим самому Христу Цареви и Богу нашему. К Тебе, Господи, взываю, твердыня моя. Не будь безмолвен для меня, чтоб при безмолвии Твоем я не уподобился нисходящим в могилу. Услышь голос молений моих, когда я взываю к Тебе, когда поднимаю руки мои к святому храму Твоему. Не погуби меня с нечестивыми и сделающими неправду, которые с ближними своими говорят о мире, а в сердце у них зло. Воздай им по делам их, по злым поступкам их, по делам рук их воздай им. Отдай им заслуженное ими за то, что они невнимательны к действиям Господа и к делу рук Его. Он разрушит их и не созидит их. Благословен Господь, ибо Он услышал голос молений моих. Господь, крепость моя, щит мой, на Него уповало сердце мое. И Он помог мне, и возрадовало сердце мое. Я прославлю Его песнью моею.
Господь, крепость народа своего и спасительная защита помазанника своего. Спаси народ твой и благослови наследие твое. Паси их и возвышай их вовеки. Воздайте Господу, сыны Божии, воздайте Господу славу и честь. Воздайте Господу славу имени Его. Поклонитесь Господу в благолепном святилище Его. Глаз Господний над водами. Бог славы возгремел. Господь над водами многими. Глаз Господа силен. Глаз Господа величествен. Глаз Господа сокрушает кедры. Господь сокрушает кедры ливанские и заставляет их скакать подобно тельцу. Ливан и Сирион подобно молодому единорогу. Глаз Господа высекает пламень огня. Глаз Господа потрясает пустыню. Потрясает Господь пустыню Кадес. Глаз Господа разрешает от бремени лани и обнажает леса. И во храме его все возвещает о его славе. Господь восседал над потопом, и будет восседать Господь царем вовек. Господь даст силу народу своему. Господь благословит народ свой миром. Нечестие беззаконного говорит сердце моем, нет страха Божия пред глазами его. Ибо он мстит себе в глазах своих, будто отыскивает беззаконие свое, чтобы возненавидеть его. Слова уст его – неправда и лукавство. Не хочет он вразумиться, чтобы делать добро. На ложе своем замышляет беззаконие, становится на путь недобрый, не гнушается злом. Господи, милость твоя до небес, истина твоя до облаков, правда твоя, как горы Божии, судьбы твои бездна великая. Человеков и скотов хранишь ты, Господи. Как драгоценна милость твоя, Божия, сыны человеческие, не крыл твоих покойны. Насыщаются от тука дома твоего, и из потока сладостей твоих ты напояешь их. Ибо у тебя источник жизни, во свете твоем мы видим свет. Продли милость твою к знающим тебя, и правду твою к правым сердцам. Да не наступит на меня нога гордыни, и рука грешника да не изгонит меня. Там пали делающие беззакония, незринуты и не могут стать. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, аще небыхом святая Твоя, имели молитвенники и благостыню Твою, милующую нас, как усмели быхом спаси, пети Тя и Боже славословит непрестанно ангелы сердцеведчие, пощади души наша, ныне присно и во веки веков. Аминь. Многое множество моих Богородица прегрешений, как Тебе прибегох чистое спасение требую, посети немуществующую мою душу и моли Сына Твою, Бога нашего, дать мне оставление, и же содеях лютых, едино благословенное. Все святая Богородица, во время живота моего не оставь меня человеческому предстательству, не веди меня, но сама заступи и помилуй меня. Все уповаемое на тебя возлагаю, Матерь Божия, сохрани меня под покровом твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняемый славим и Христе Божий, долго терпеливо, много милостью, много благоутробней, и же праведной, любя и грешной, и милой, и же вся завыка спасения и обещания ради будущих благ. Сам, Господи, прими наши в часть всей молитвы, и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всяких скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелами, да ополчением их соблюдаем и наставляем. Достигнем соединения веры и в разум, но неприступная Твоя слава, яко благословенна сей во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения, Серафим, без искления Бога, Слово Родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия, сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне мое согрешение, суждать и брата моего, ко Ты благословен во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, произношу и сребролюбие не дашь мне. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любви, даруй мне, Господи, рабу твоему. Ей, Господи, даруй зрите мое согрешение, служат брата моего, как ты благословен в веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наше. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же иси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. Не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть Царство и сила, и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного ночного сладострастия. Укроти стремление страстей, угаси рожжение стрелы лукавого. Я же на нынстивно движимое, плоти наше восстание утоли, всякое земное вещественное наше мудрование успи. И даруй нам, Божий, бодр ум, целомудрым помысл, сердце трезвящее, сон легок и всякого сатанина мечтания изменен. Восстави же нас во время молитвы, утвержденной в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердо имуще. Всеночное славословие нам даруй, вы же пейте и благословите, и славословите пречестное великолепое имя Твое Отца, Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наши, упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших, всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже, милости буди нам грешным, создавший нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешных. Благослови Марии настояние, чтение как великого канона Андрея Крицкого закончено. Помоги всем, Господи. Следующее богослужение у нас будет в 4 часа в эту субботу, на этой неделе.